Садика продакшн студио. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты, и зеленый попугай. Первую строчку. Если долго-долго-долго. Если долго-долго-долго. Если долго по тропинке. Если долго по тропинке. Правда, ритмически правильно. Если долго-долго-долго. Если долго по тропинке. Если долго по дорожке. Давай. Если долго-долго. Громко только. Если долго по дорожке. Если долго по дорожке. Если только по дорожке. Если долго, если долго. Если долго по дорожке. Значит. То потехать и бежать. Давай. То потихи. То потехать и бежать. Видишь, какая скороговорка? То потехать и бежать. Так, громко. То потехать и бежать. То потехать и бежать. То потехать. То потехать и бежать. То потехать и бежать. Давай. То потехать и бежать. Еще раз громко. То потехи. Да, то потехать, давай. То потехи. Давай. То потихо и бежать. Давай. То потихо и бежать. Молодец. То, пожалуй, то, конечно. То, пожалуй, то, конечно. То, наверное, верно, верно. То, наверное, верно, верно. То, возможно, можно, можно. То, возможно, можно, можно. Можно в Африку прийти. Можно в Африку прийти. Вот видишь, первый куплет уже есть. Давай с музыкой. Если долго-долго-долго, если только по дороге, если долго по дорожке, то потихоньку бежать. То, пожалуй, то, конечно, то, наверное, наверно. То, пожалуй, можно, можно, можно по Африку прийти. Теперь давай припев, а то потом язык уж покажу. Потом давай, значит, припев.